Поездки и дорога. English русский. Where is the bus stop? Где автобусная остановка? Where is the train station? Где вокзал? How much is the ticket? Сколько стоит билет? One ticket, please. Один билет, пожалуйста. What time is the bus? Во сколько автобус? What time is the train? Во сколько поезд? I need a taxi. Мне нужно такси. Take me to the airport. Отвезите меня в аэропорт. Stop here, please. Остановите здесь, пожалуйста. How long does it take? Сколько это занимает по времени? Is this seat free? Это место свободно? Which way is downtown? Как пройти в центр? Turn left. Поверните налево. Turn right. Поверните направо. Go straight ahead. Идите прямо.